Ну, я изложил свою просьбу, но вот иногда нам звонит, бывают звонки один раз в 2 месяца. И вот действительно в конце 2003 года раздается звонок из Америки. Звонит ее сын, который, кстати, родился в Чебоксарах, он мне сообщает дату создания этой вещи. 1966 год. Ну, я так растерялся, звонок из далекой страны, и даже не успел узнать, из какого штата был звонок. В ответном году узнаем из интернета, что Слободова скончалась, оказывается, в 2004 году. Почему я об этом говорю? Вот это сама положительная аура самого творца Моисея Спиридоновича дала возможность создать вот такие прекрасные произведения. А надгробный памятник Спиридонову воплотил Грындин Анатолий Константинович. Гипсовый слепок его был, больше натуральной величины голова была, а в мраморе вырезал уже скульптуру и весь памятник, сидящий вот в нашем зале, Василий Ананович Кузьмин. Прекрасный получился памятник. И живописные полотна, и графические листы, скульптурные произведения стали одними из лучших творчеств вот этих названных мастеров. В этом что-то есть. Видимо, сама вот теплая, я уже говорил, аура самого Спиридона, видимо, как-то давала тот импульс в создании вот этих вещей. Например, он не был членом коммунистической партии, но с его мнением наше правительство считалось, он был очень, пользовался большим авторитетом, чего, к сожалению, в наше время этого нет. Именно благодаря Спиридону Овчинников сумел демобилизоваться из армии и учиться в институте. И благодаря Моисею Спиридоновичу первый чувашский профессиональный искусствовед Алексей Григорьевич приехал на родину. А у него было приглашение на Алтай на должность директора музея изобразительных искусств. И вот тут Моисей Спиридонович вмешался в это дело, что нам самим нужны наши национальные кадры и так далее. И сумел в этом деле разобраться, пишут письма в Министерство культуры России. И с 60-го года Алексей Григорьевич работает в Чувашии. Это только один небольшой такой пример про характер, про Моисея Спиридоновича. Настолько он был привержен, чтобы национальная культура, наше изобразительное искусство было на большой высоте, чему он и служил, конечно, всю свою жизнь. Приходите, в этом найдете очень много интересного, полезного для себя. Спасибо за внимание. Владимир Васильевич Петрова, был Моисей Спиридонович, истории музея директора. Добрый день. Нам, конечно, я сам очень приятно сегодня присутствовать на таком церемонии презентации книги «Тересен. Орнамент». Я действительно работаю в Генско-Норвежском историко-мемориальном музее. Музей был основан у нас в честь столетия со дня рождения народного художника Чувашии Моисея Спиридоновича Никиты Кузьмича. Это было в 1990 году, 21 декабря. В дни празднования столетия со дня рождения наших замечательных художников. Если бы не эти юбилейные даты, я сегодня твердо могу сказать, такого музея у нас в селе Генско-Норвежье не было бы. Ямбикский район, в частности, сегодня Норвеж называет культурным центром всей Чувашской республики. Она действительно так. Вот сегодня мы собрались по поводу презентации книги Моисея Спиридоновича Спиридонова.
Я уже говорил, Настя, что Никита Кузьмич Сверчков также из нашего села. А кто не знает Веру Кузьминичну Кузьмину? Она тоже из нашего села, училась в нашей школе. Очень много таких памятных экспонатов в нашем музее. Степан Максимов, наш выпускник, окончил Чувашскую школу в Симбирске. О нем много материалов у нас. Писатель Хума Семеня, и снова из нашего села, наш земляк. Первый профессиональный скульптор Чувашии. Брат Спиридонова из нашего села, Григорий Спиридонов. Всем известный чувашский скульптор Алексей Майрастов, автор работы «Честь Пельмеши» на проспекте там, около педуниверситета, снова из нашего села. Здесь отметили также из нашего села Василий Ананьевич Кузьмин, здесь он присутствует. В музее у нас имеется гипсовый бюст, это копия, нагробный бюст, который находится в нашем музее. Автор Брындин и Василий Ананьевич Кузьмин. В нашем музее есть такая комната, которая называется «Зал художников». Здесь показали работы, документы, фотографии, личные вещи Спиридона Сверчкова, Григория Спиридонова. Также имеются материалы, картины о Августе Моисеевне, дочери Спиридонова, Моисея Спиридоновича. Скульптурное произведение Майрастова, Кузьмина. Надо сказать, дни празднования столетия со дня рождения Спиридона Сверчкова открыли мемориальную плиту в доме, где провел юношеские годы Моисей Спиридонович. Этот дом реставрировали, ремонтировали инициаторы и родственники Моисея Спиридоновича. Вот здесь она здесь присутствует. Ольга Нисна Меркурьева с дочерью Аней здесь не присутствует. С Павлом Меркурьевым они вложили очень большое внимание в создании и чтобы сохранить это здание. Да, например, там имеется музей-дом и как музейный экспонат баня. Павел Меркурьев также из нашего села. Это супруг Ольги Нисны Меркурьевой. Очень много работ у нас у Павла Меркурьева в музее. Уголок Меркурьева имеется. И надо сказать, вся эта история изложена в книге Ениш Нарваршал история или книги. Многие его имеют на руках, на разных встречах. Я приношу эти книги и дарю видным людям, организаторам выставок и так далее. И, конечно, они вот тоже к нам приезжают, дарят книги, картины. Вот Алексей Александрович у нас в музее был, и, естественно, имеет такую книгу. И надо сказать, что недавно была выездная работа чувашских художников. Они писали плеерные работы на родине Моисея Спиридонова и Никиты Кузьмича Сверчкова. И эти работы экспонировались в нашем музее, всего 21 работа. Потом они экспонировались в Ягельском музее. И, естественно, эти художники, которые к нам приезжали, они оставляли свои картины, несколько работ музейных. Это тоже очень хорошо для нашего музея. Надо сказать еще, вот у нас имеется такая мраморная плита, и у дома, где родился, провел юношеские годы Степан Максимов.
У нас книга имеется, это подарок нашего профессора Кондратьева, нашему музею. Мы очень уважаем, любим и поклоняемся перед вами. И пользуясь случаем, также хочу вас все пригласить в наш историко-мемориальный музей села. Многие руководители партии, правительства, видные люди побывали в нашем музее, и все, как будем сказать, удивляют, что как и так из одного села вышли столько знаменитостей, столько талантов и так далее. Еще раз с праздником вас, приглашаю вас в музей. Я приехал не один, на целая делегация артистов, ансамбль «Твоень». И в составе этого ансамбля, естественно, выходцы из самого же села Ельчиха наша, Зоя Васильева и Вера Абржина в составе этого ансамбля. Все я что здесь, сейчас они будут поздравлять. Но я еще хочу подарить эту книгу директору института. Ага, значит, Филиппович Савич, начал историю лет, Палаш Машка, 12-11-10 год, директор музея, пожалуйста. Салам болады, салам Лана Крисион қаласын бара кейін шак фойере выставку жатыр. Самбада шак концерт программы geçen yoksa Георгий Шакной ile senedi. Bize ulaştı.